Thank you Закриють стихійний ринок. Саме таке питання меру міста Сергію Дунаєву поставили мешканці південної частини міста під час урочистого відкриття одного із дитячих майданчиків. Сергій Дунаєв пообіцяв, що візьметься за вирішення цього питання та долучить до цього усі служби міста. І ось у другому мікрорайоні південної частини Лисичанська відбулася зустріч мера міста з жителями. місце торгівлі, торговляно функціонує порядка на протяженні практично 20 років. Ко мне обращаются службы, ведомства, всякие причем. И водоканал, теплосеть, газовики обращались, спецсвязь, сама связь Укртелеком. Сегодня это место несанкционированной торговли находится на всех практически коммуникациях. Жители очень часто обращаются, почему идет подтопление подвалов, той же самой теплосети и водоканала. Мы очень много проводим работы по выявлению таких участков. И сегодня и водоканалу, и теплосети, и газовикам нужно провести ряд мероприятий и поменять практически и водовод, и теплосеть, и газовую трубу. К сожалению, люди, не понимающие, что это места общего пользования, и труба прежде всего, водоканала, теплосети, и газовиков, это общественное достояние громады, ни одного какого-либо предпринимателя не всех. Я и их уважаю, предпринимателей, и понимаю, что они борются за каждую копейку сегодня в очень сложных экономических условиях. Но есть общая задача решения проблемы для нашего микрорайона, для нашего города. Поэтому мы предлагаем сегодня предпринимателю каждому занести в ларек от каждого отделения нашего коммунального предприятия о том, что будут проводиться работы, они об этом будут уведомлены, органы милиции, прокуратура тоже будут уведомлены. Если нам будут мешать проводить работы, то извините, уважаемые, давайте зададим себе вопрос: а кто будет нести ответственность в случае, если произо... может произойти беда? Таких случаев было очень много. Тем более, когда, знаете, вот у нас сегодня и погода. Вы видели Луцк, Одессу видели? Да, когда в ненормальном состоянии коммуникационная система идет подтопление и идет обрушение. У нас такая часть может произойти второй микрорайон, третий микрорайон и первый. Потому что все лотки воды, тепла, они идут вниз. Канализационная система Парджиникид, запомните, сколько лет она текла. Нам ее тоже нужно делать. Да, мы ее частично восстановили, но нам нужно продолжать делать. И подтопление, которое идет с этой части, вон мы завозим трубы, видите, Теплосеть меняет, и здесь она меняет. И там нужно тоже провести эти работы, чтобы в домах было тепло, чтобы были обеспечены люди водой, чтобы газовики не переживали и не дрожали, что не дай бог, что-то может произойти. Вот это есть беда. Поэтому у меня предложение какого плана. Мы проводили общественные слушания. Я в каждом квартале встречался с людьми, которые против несанкционированной торговли на этом месте. И мы проводили общественные слушания. С жителями города если нужно мы проведем еще раз я вас приглашаю всех абсолютно чтобы вы пришли еще раз на общественное слушание мы их, мы их проведем вот здесь где проводим концертную программу и пусть люди сами скажут свою точку зрения каждый выступит дадим микрофон но если мы говорили о том что мы привлекаем инвестиции мы договорились с инвестором который построил рынок южный так называемый. Начал приводить его в порядок. Предприниматели выкупили места. Выкупили, вы, выкупили в том числе места для торговли, крытые. Так или не так? Да, да. порядок все-таки есть. Обслуживание, обслуживание да. коммуникационной системы есть. Но извините, здесь есть санслужбы. Они сегодня тоже могут высказать свою точку зрения. Они видят, как торгуют и мясом, и торговали раньше здесь, как молоком торговали, что какие болезни потом возникали. Здесь есть и медики, и гепатиты в том числе, и тиф может быть, Спасибо. когда муха садится на мясо. Извините, это проблема. Поэтому нам нужно сегодня эту проблему решать всем вместе. И я предлагаю нашим жителям еще раз, я готов пойти на это провести общественное слушание для того, чтобы несанкционированную торговлю с данного места убрать. Считаю, что многие жители со мной согласятся. Я думаю, предприниматели готовы будут к этому. Потому что сколько раз я шел к ним навстречу и говорил, если вы возьмете возможность даже огородить данную территорию, да, выложить плитку в конце концов, взять на себя обязательства, подписаться под актами, что выполненные работы, что вы будете нести ответственность в случае происходящих а не возлагать всю одвісеність на мера города і на комунальної служби мешканцям мікрорайонам вже давно набридлі антисанітарні умору, в яких ведеться торгівля на стихійному ринку. Про це у черговий раз вони заявили вголос. Этому рынку быть или не быть? Это не санкционированная торговля, это не рынок. Нет, вы скажите, Нет, ему, не быть, все? ему не быть. Да. Ему просто не вот быть. как? Три года уже это все длилось. Три, подожди, Только да, берем скажи, ответственность отлично. все вместе. Конечно. Вы нам в том году сказали, до первого августа, чтобы камни. вас не было. Вы видели, как камни, видели. Видели. Видели, как камни видели. убирали просто-напросто? Ну мы ведь но но перешли туда, нам да. нравится, и людям нравится. Ну до каких пор вот этот гадюшник правда тут будет? Вот но это просто противно. Вам же надоело. А одним не надоело. Нам там нравится. и на что делать? Послушайте, разберется, я еще раз говорю, мы пойдем до Генеральной прокуратуры и разберется, кто почему не проводит мероприятия под несанкционированной торговли, находящейся на данной территории. И будут нести ответственность. Если это милиция, значит милиция зададут вопрос. Если это санстанция, санстанции зададут вопрос. Если там, к примеру, исполнительная служба, да, наша, к примеру, то ей зададим вопрос. У нас есть отдел экономики, отдел предпринимателей. Да, есть санстанция. Представители санстанции, пожалуйста. А да. вы были на этом рынке? Вы видели, в каких условиях продукты продаются? И как вы к этому относитесь? Вы бы своим детям купили такие продукты? А почему вы тогда не принимаете меры? Мы принимаем меры все, которые в нашем... Как вы принимаете? Подождите. Речь идет, давайте послушайте меня, вы задали вопрос. Речь идет о санитарно-эпидемиологическом благополучии населения. Мы принимаем меры в соответствии с законом. Но дело есть в том, что здесь рынок незаконный рынок, понимаете? И мы работаем вместе с исполкомом, в мобильной да, группе, да, вместе с исполкомом да, и силовыми да, органами да, вместе, да, потому да, что да, это незаконный, скажем, незаконный а объект. Также да. возле рынка, как и многие другие. У меня а, дом, вы, наверное, да. знаете, да? Поэтому бардак на рынке меня тоже не устраивает. И Я хочу ті труба благоустроєна. Я письмо на Я письмо про лаустро. Нету вообще ні одного документа, що це ринок. Сергій Дунаєв повідомив про подальші кроки міської влади у вирішенні цього питання, враховуючи результати громадських слухань з приводу несанкціонованого торгівлі у центрі південного частини міста, згідно з якими 85% людей висловилися за припинення цього безладу. 20 років там просто напросто робот. работала коррупционная система. Я еще раз заявляю, минуточку, уважаемый. 20 лет работала коррупционная система. Кто в этой системе будет разбираться? Генеральная прокуратура МВД области и прокуратура области в том числе. И будут выявлены факты нарушения, которые допущены, в том числе службами, которые есть у нас в органах исполнительной власти, законодательной и правопорядка. Поэтому достаточно жесткая позиция. Користуючись нагодою, лисичани намагалися вирішити і питання, що не торкаються ринковою проблемою, в тому числі і відновлення роботи абонентського відділу, що обслуговував споживачів комунальних послуг південної частини міста. І один момент от наші зустрічі, які проходили везде, практично по всім кварталам у людей стояв питання. Вопрос абонентського стола. Абонентський стол от буде здесь. Значит, туда рез заходит, водоканал заходит, теплосеть здесь принимает, э, платежи уже. Это горгаз, абонентские столы все будут здесь. Да. Вы ездить в город Лисичанск не будете. Спасибо, Сергей Владимирович, спасибо большое. До обговорення конкретних комунальних проблем кожного будинку присутні були запрошені на заплановану зустріч до п'ятого ЖЕКу. Що ж до теми злощасного ринку, то настрій людей не змінився. Очень я довольна. Очень. Я думаю, що вирішиться положительно. Я думаю. Понятно? Я очень довольна і я думаю, вирішиться і не беруть все. Понятно? Ринок теж треба оббирати, це не справа. Що це, де з роботи з второї, то ти колешки в атеті панаділа, все. Та я тебе площадка чи бульвар. значить, він довго робити бульваром. А то таке. Одиновому хочеться, двома захочеться, Трактор на чи взяти бульдозер Засти його проблемні питання та турботи псують наше життя, але окрім цього, в ньому завжди знайдеться місце для позитиву. Наприклад, фотокартки на згадку.